Ну, давай. Живее! Ну что, поехали! Охранять партию наконечников для копий. Это лишние траты. У нас уже есть славные копии. Ты очень вовремя. Мы бы... Я помогу. Что ж, мы рады, что ты с нами. Oh!
Ты? Тебе нужнее. Вот, возьми. Это щедрый дар. Алексиос, а твое? Просто нищий. Я прибыл из Персии, чтобы увидеть красоты Греции. Я многое могу, но не в силах вернуть тебе зрение. Я и не прошу. Что тогда? Я плохой рассказчик, но... Верно, я. Пока рано. А больше всего я любил... Итак, расскажи мне о статуе Зевса. Этот колор. Я смотрел на Кефалинию со статуей Зевса. Скажи. Да, это красивые земли. А. Так, я тебе все рассказал. Теперь расскажи о себе. Что привело сюда Перса? Персия и Греция словно два... В Персии мир... Верно. Мой народ... За тебя назначена награда? Это интересно. Было, но теперь уже нет. В Греции много статуй. Для меня только... Акрокоринф. Так и есть. Ты сказал, Гарат... Похоже, ты знаешь. Это... Что ты помнишь об этой бронзовой птице в Аркадии? Эта птица сделана из доспехов Я вернусь и все тебе расскажу. Возвращайся после каждого путешествия. Этот папирус такой старый. Мог ли его написать Фемистокл? Подходи ближе.
Тебе еще повезло.
До новых встреч! Найду укрытие.
Лепсис, какие тайны ты скрываешь? Если заметят, мне не сдобровать. Yeah!
Газ! Это наш шанс! Бой будет быстр! Этого мало!
Иди со мной и забудь о прошлом. Вперед, Фобос! Тише. Давай. Попробую найти укрытие. Афины. Посмотрим, что ждет меня здесь.
Я пришел. Знаменитый Акрополь. Памятник человеческому мастерству. Афинский полководец.
У меня добрая весть. Я был у статуи Афины на Акрополе. Ах, если бы я мог быть там, рядом с богиней. Афины — город статуй, а богиня — самая величественная из них. Она взирает на город с высоты, как безмолвный страж. Да, она не только защищает Афины, но и напоминает о бедах, выпавших на долю жителей во времена вторжения. Твой черед рассказывать. Ты сказал, на тебя покушались. Того, кто убил тирана Ксеркса, звали Дарий. Он... убийца царя. Хочешь подробности, да? Так расскажи мне еще историю. Я вернусь и все тебе расскажу. Возвращайся.